кормчим. Нет, Ева, ты уже был кормчим. Сегодня тебя натягивать пару. Куда мы поплывем? На край света. Пошли нам, о Зевс, попутного ветра. Что вы тут делаете? Мы пасем коз. Знаете ли вы, что это за корабль? Нет. Все герои Эллады собрались в Иолк, чтобы построить этот корабль. Арго назвали его в честь главного мастера Арго. Был здесь и гордость Афин, могучий Тесей, богоравный Кастор и брат Полидевк, и Борея крылатые дети, Зет с Калайдом, Орфей сладкозвучный, и даже первый среди равных Геракл. Статуи девы Паллады нос корабля он украсил из дуба Зевсовой рощи. Меня он, Ясона, быть над героями старшим поставил. Было на что посмотреть собравшимся жителям Йолка. Весла, их 10 числом, ударили оводу разом. Ринулся Арго вперед, с ним вместе и мы, аргонавты. Плаванье нашего цель было Колхидское царство. Слава давно уже шла про золотое руно. Тот, кто сокровище этого станет владетель, счастье и власть обретет. Но если по чести сказать, больше всего нам хотелось веселого, свежего ветра, волн, что корабль несут вдаль к неизвестным краям. Подвигов жаждали мы, молоды были, горячи. Что двигались точно живые. Прозвание им Симплигады. Смертью грозили они, но боги нам дали совет. Вперед, аргонавты! Запомним навек крылья в звенящую медь.
Встаньте, герои Эллады, гребцы быстроходного Арго! Разве не видите вы это остров сирен смертоносных? Бойтесь коварных сестер! Неизбежными чарами песен губят они корабли, проходящих вблизи мореходов. В море отважный Ясон! Я все сказал, о царит. Ты не по праву владеешь золотым руном. Отдай его нам. Так будет справедливо. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Справедливость — удел богов. Боги знают, кому даровать удачу. Золотое руно твое, Ясон, если ты сумеешь накинуть ярмо на моих быков, вспахать поле Ареса и засеять его. Я воин, а не пахарь. Согласен. За ваш успех, чужеземцы. Жди меня ночью у храма богини Гекаты. Дочка Эита царя, черноокая дева Медея, знала она волшебство тайны воды и огня. Быками Эита овладеть непросто, но тот, кого коснется дыхание Гекаты, становится неуязвимым. Я задыхаюсь, царевна. Молчи и запоминай, когда взойдут на поле ростки, кинь камень в самую середину. Но ведь камень помнет всходы. Делай, как я тебе говорю. Царь,
время его засеять. Вот так зерна. Это зубы дракона, Ясон. Когда взойдут всходы, кинь камень. Посев окончен, царь. Золотое руно мое. Дождемся сперва урожая. Смотри, они растут, они поднимаются. Я сделал все, что ты назначил, царь. Пора рассчитаться. Золотое руно твое. Иди и возьми его! Золотое руно твое. Ясон, возьми меня вместе с золотым руном. Вернуться к отцу я уже не могу. Гнался за нами Иид. Двух он лишился сокровищ. Дочь и золотое руно жаждал Колхиду вернуть. Владыка морей Посейдон, молю тебя! Thank you.
вам корабль, послужите и вы кораблю. В ваших руках он залогом спасения станет. Золотое руно повесили в храме Афины. Арго корабль тогда принял от нас Посейдон. А что было потом? Для Ясона не было потом. Мы тоже станем моряками. Будем открывать новые земли, добывать сокровища. Надо только забить дыры здесь и здесь и осмолить днище. Хвала Зевсу! Снова будет резать волны наш старый Арго. Новый наш путь освети, светлоокая дева Палла. Он умер. Это правда, что он нам рассказывал? Новый наш путь освети, светлоокая дева Паллада. А ты не боишься?